нашел очень хорошую замену фанерным бумерангом полипропилен. Ну, он здесь потоньше и он гибкий, поэтому приходится делать копии стандарт хука и биг хука в 2 раза поменьше. Они в 2 раза полегче, но самое интересное, что они не царапаются, не колются, не бьются. Если надо покрасить, и можно перекрасить, а летают точно так же, по 8-9 секунд. Ну, им нужен ветерочек такой, как и этим 2-3 метра в секунду. В общем, ребята, я просто поражен этим изделием. Летают великолепно.